Есть у Константина Никольского вариант исполнения песни «Поиграй со мной, гроза». Я сейчас болею, вообще не смогу особо голосом там что-то изображать. Буду примерно слова произносить, чтобы ясно было, где примерно играется. Играется таким своеобразным боем и глушится вот этой вот частью ладони, глушится струны. Ну, чтобы вот так примерно получалось. Вот так вот. Значит, с ми минора играется так. Но он еще там делает такие. Так, здесь он. Поиграй со мной, сколько мне пройти дорог. Потом такой вот. Здесь фа диез, а здесь ре мажор. Потом идет мейдж и добавляется дальше вот так вот, с таким подзвуком. Так вот. Вот они. И потом вот так делается. Здесь зажимается соль, здесь кусок от соль мажора берется, вот здесь вот две струны, 5-я, 4-я. Получается аккорд такой вот. Но за счет вот этого глушения нужно всего лишь так вот брать. Когда? Значит, вот так вот. То есть фактически первая струна не играется, там тоже глушится. Ну это надо все придумать. Это просто я показываю, знаю как бы, а там кто как придумает. Играются только без первой струны. И в принципе вот этот бой, он происходит. Здесь как бы риф такой берется. А играется вот эта вот вторая, 3-я, 4-я струна. Вот здесь вот такой бой. Так. Потом играется здесь вот такой ре. Тоже он такой неполный. Например. Вот так вот. Налетает холодный ветер. Потом. Опять. Можешь злиться сколько хочешь. Значит. Опять этот вот аккорд до такой. На ветру не легче петь. Потом такой ход. Это как проигрыш такой между куплетами. Так. Так быстро играется. И потом вот такой можно сделать еще. Так вот. Нажимаешь струны, потом отпускаешь. Ну там удары тоже по струнам идут. Первая почти не играется здесь. Значит, вот так. Значит, дальше куплет. Поиграй со мной, гроза, я хочу измерить силу. Ну там немножко по-другому. Поиграй со мной, гроза, я хочу измерить силу. Тут сокращается немного. Потом такие вступления могут быть. Будут молнии сверкать, недалекие глаза, ни к чему небеса.
ставить сюда. Потом такой вот вариант еще можно сделать, разукрасить как-то. Значит, вот здесь так играть. После вот этого, значит, здесь так вот играется. Такой вот будет тут. Здесь можно флажолет такие. Это на пятом ладу. Значит, вот так. Потом вот такой аккорд ставится. Ну, такой до производная от до. Это до, потом на пятом ладу четвертая струна. Остальные открыты, и на второй струне вот здесь берется. Вот так вот зажимается. Такой аккорд. И получается, например, когда здесь. Ну, что-то такое изобразить, в общем. Ну и дальше, значит, там идет там, вот этот куплет. Небо меня зовет, рядом чистый бездон, там идет, значит, последний. Небо мне когда весна свободно льется, только не дается. Они там рваные получаются в конце, потому что там слов больше как бы. Вот здесь расстроилась немного гитара, ладно. Будут небо меня зовет, рядом чистый бездон, там ветер, ну и концовку можно так опять. Спасибо.